в этот вот. И когда я, да, баян, я знаю. И когда я поднимаю вверх вот эту штуковину, бью в нее, вы подходите к костру ко мне как можно ближе, тоже поднимаете руки вверх, кричите: «Вау!» Меня, главное, не столкните в костер. Да, вот так вот. По-индейски как еще? Как-нибудь там. Можно повыть по собачьи, если хотите. Шаги делаются в левую сторону. А то у меня уехала. Молодцы, прям как в индийском творчестве сейчас чувствую. Если 15-летний опыт не пропьешь, Ты мне это сказал на видеокамере. вырежешь. Нет, я оставлю. Я за правду. Огонь в шкуре вообще с костра смотрится просто эпически.